Вторая уже посылка от Килана, запакована как всегда конкретно, так. смотрим что есть. Так. Вот Ну. No? Yes. Так. Что у нас? Это. Это у нас смородина золотистая. Нет, не угадал. Это у нас а, да, это у нас смородина золотистая и ежевика. Вот ежевика колючая, вот это у нас смородина золотистая. шафа Так, следующий. Это у нас жимовость алтайская. Крупноплодная. Так, следующий по программе, кстати, посылка такая, довольно-таки тяжелая по сравнению с прошлой. Там много закрытой корневой системы. Ну и осталось. Так, боярышник. Вот так боярышник. Сенец и, и кизил трехлетка. Да. Сейчас я разделю, как видно будет. Вот этот маленький боярышник. И вот у нас кизил трехлетний. Да, да, не сильно -то. растет кизил. Кизил вообще для мамы. Видно здесь нормально? Угу. Uh -huh. Да. Все вместе. Сейчас листочки пообдираю. побрываю Все готово. Да. Uh -huh. Ну, тогда на этом все. Вопросы есть? Всем спасибо, всем пока. Да, всем спасибо, всем пока, но это... Как его обратно? Еще запаковать.